Parrot and Song of Songs that hit all the records of Odessa International Film Festival when it took two awards of national competition and international competition. And the film is worth it, so your applause, please. We have a deal. For some time, I will be asking the questions, and then the audience, if they want to, will be asking questions. That's why I've just told Eva that a week ago I watched Song of Songs, and I was fascinated by Eva's own tempo and rhythm, because when we watch modern cinema, we see some fashionable things, some fashionable editing, and modern audience will receive it better. So could you tell us how, what is your opinion on this point, how you build your own tempo, about your approach to script writing, and what is the most important when you tell the story? As for the tempo and rhythm, it's simple. I can't do it any other way. It's not just my decision or such a decision. I can't do it any other way. So we have a certain pace of a person, and that's it. As for the cinema, what is the most important thing? I might be quite elaborate, but the thing is, you really have this unique way of storytelling, step by step capturing the attention of the audience. And when you have your script ready, when you know that you are going to film it, what are your next steps? How you work with it? Well, you film it in a chronological order, or you film it the way the locations and actors demand it. Well, this is a technical question, and it is the question to film production. I have a film crew, the director, and and are the important factors that we have this calendar plan. And no, there is no chronological order, but we have this schedule that is based on various factors: lighting, weather, whether the actors are free at the time. Lots of factors. It's a maddeningly difficult process. So this whole thing is the responsibility of a second director. Well, I was very lucky with my second directors, because, well, up till now, my partners were fascinating. I'm asking technical questions. They might not be interesting for the audience, but the people are interested in your experience as a director, because technicalities are often avoided, and you are a successful example of it. So if the audience is interested in technical things, I will tell you. So we have a person in dark specs who's interested. Really, ask me questions and I'll be happy to answer it. No, it's not very hard, but it organizes the film crew. The crew knows what is going to be filmed. The costume designer knows what costumes to prepare. The cameraman knows about lighting, and and the cast knows when to come. This whole organization is quite complicated, and this calendar plan helps us a lot.
And I know that there are people who work without schedule, without plan. I'm not such a person. So it's how important for a director to control everything. So the previous masterclass of Peter Weber, well, we heard there that there are two approaches to filming. There are directors who control everything. For example, Abbas Kiarostami. Well, he told that he was like a football coach. He made the team and let them play. And I am a director who tends towards control, who likes to be in control. But I need to be prepared because I am quite anxious. I have to be prepared. It would have been terrible if I came to a film set totally unprepared. And it's quite impossible to be prepared enough. And total control has horrible drawbacks in itself. And I'm trying to hold myself back a bit. Because I understand that freedom, not only freedom of actors, but other members of film crew can also contribute to the film. And the person who likes technical details is applauding us. So freedom and creativity is important, are important aspects. You have to feel who is capable of it. I'm turning towards control, and the happiest moments of the film in the process of filming. Are due to improvisation by actors, but I insist on avoiding it. But I have to acknowledge that, yes, when they have freedom, it's better for them. Could you tell us about the happiest moments in Song of Songs? Well, Song of Songs was one big happy moment. There was no absolute freedom here, day to night. No, no freedom, but so you were a dictator. Like a Pinochet. Well, yes, just a bit. You have the right to be like that. Good. Other technical questions? You have to understand that the filming process is not it's not democracy. There is no place for democracy in the filming process. That's how I see it. That's how I think. But again, creativity of every or almost every member of the film crew is extremely important. And my task is to capture this balance between my control and their freedom and my own freedom. Quite curious, this technical question. In your films, for example, House with a Turret and Song of Songs, for the most part, children are the leads. It's quite hard to film children, and you, as a controlling director, how do you work with children? How do you get what you want from them? You know, yesterday I heard this question, and I don't know how to answer it, really. It's not that it's hard to work with children. Well, it's hard to work in general, not only in the filming process, but it's quite hard to film, whoever that is. With someone it's easier, with someone it's more difficult, but in general it's quite hard. How to shift between all these things? Well, I use my intuition. It doesn't matter whether it's a child or an adult. You need to find an approach to a person. It doesn't mean that if the person is a grown-up, they will be more open to you.
It's not like that. So how do you hold the casting sessions? So you see that you need a boy for a role with such a face, and then you have the selection, the auditions. Well, they come with the parents, grandparents, so you see young people out of who you have to select somebody. What principle do you use? Because the non-professional actors, younger actors, so children, are quite fascinating in your films. They play important roles. And how do you understand that this particular boy will fit into this role, well, whether it's on the railway station or in the hospital? Well, there are certain criteria that the child has to conform to. So you see the face, the height, and the thing is that I'm quite happy to work with casting assistants who understand me, and they brought me children, a lot of good children, and I had the chance to choose. Good, you mean quite well, the one that fit me. So they'll get nice presents for the New Year's because they're good behavior. No, sorry for interruption. Yeah, it's fine. I like it. It's okay. Okay, you had great casting assistants who brought you great children. Yes, it's true. Actually, when it comes to casting in Odessa, that's an unforgettable impression. Yeah, tell us more about that. There are like blitz acquaintances, like short acquaintances for 5 minutes maximum, and people leave a huge impact in your soul, in your understanding. And due to tactfulness, I cannot give you quotes. I cannot, but maybe something that impressed you, something that's off the record, please, could you share it with us? Yes, no, I can't do that because I'm sure that these people are present here right now, but I memorized some of the things that happened during the casting. Sometimes they bring a boy named Soma, and they tell us, and they tell you, he's so talented, please take it. Yeah, they bring pictures from childhood. They bring diplomas. Yeah, like a child went to a theater or film school. Yeah, the posters, the leaflets. They bring every sort of thing. Whether the child, they bring me info on whether the child plays the violin, for example. How do you know about the violin? Well, a decent boy needs to be able to play the violin. I'm talking about adults now, not children. Oh, I suppose you were talking about children. No, it's all mixed up. People come to me who are old enough to be our fathers, mine and yours, and bring their family picture albums. And casting can be such an immense pleasure for somebody, but not for me, actually. For that, you have assistants, right? Casting assistants. And I'm so grateful to them because what makes me think I'm not happy with casting? Because I suffer when I see a wonderful person who doesn't fit this movie as a cast member. And it's the task of the casting assistant to explain to this person that he or she just doesn't fit. Thank you, but that's it. And what the assistant actually does to do that, I don't know how he does that. If we get lots of people who don't fit, I start to panic and to suffer, and think everything is falling apart. And then the perfect person comes for the role, and everything goes to its place, and the whole crew goes, thank God. How do you
How do you not succumb to desperation? For example, in Odessa, we get colorful characters who do not fit your movie, and it goes for a day or two. Where do you get the power not to become desperate and not to? That's what interesting for me. How does the director keep sure that he will do a good job as a director, and how do you avoid these inconsistencies? I ask this question daily, actually. How do I stay secure? How do I avoid insecurities? Well, actually, I didn't avoid them. Sometimes, as if only Michael Bay, who directs Transformers, has no insecurities at all. Well, actually, I would argue with that, because the crew, when we work together, my crew might be sure that I'm the person to shoot Transformers as well. Yeah, according to Shalom Aleichem's works, right? But it's just the thing that might seem to people outside, but it's happiness bordered by desperation. Yeah, as in Almodovar's movie, The Women on the Border of a Nervous Breakdown, right? It's a great example. Yeah, I'm talking lots of smart things into this microphone right now. Right. What I was wondering always, our movie industry is still in the starting sphere, in the starting position concerning the producer sphere. We're not Bollywood, we're not shooting 500 movies a year, and also Nollywood. In Nigeria, they shoot also short bloodshed movies that are quite popular. And where was I? Concerning, let's switch off the microphones and just speak like without them. We can do them with microphones on as well. So, the producing system in Ukraine. For example, you have the same producer for three movies, Alexander Tkachenko. So, how the producers here work with the directors? What are the problems of Ukrainian producing activity? We already mentioned Italian producer Dino De Laurentiis, who produced movies by Fellini, for instance, and so he was quite a control freak. He didn't give his directors to edit the final movie material. Whether it was good or bad, we don't know. Maybe Fellini had the right to edit his own movies, but what do you think is the problem of Ukrainian producing industry, and what experience do you have in this sphere? Okay, in Ukraine, we have one basic problem that's characteristic for everywhere. Well, maybe, I don't know. There is not enough funding for the movies. That's it. The funding is quite meager. It's no secret. But lately, the situation's been improving. Frankly speaking, the peculiarity of that, the difficulty, and all the other things are mere nuances. And to say that in Ukraine everything is much worse than in Europe or Britain would be an overstatement. I shot movies in conditions that my European colleagues could be just jealous of. Yeah, please tell us about it. For example, I had great relations with my producer that we worked in a dialogue, but there was no pressure upon me. We had mutual trust, mutual belief in each other, and that the chance to do what I want and in the way I want it to be done. Of course, I was limited by time and money, but in terms of creativity, I was the one who was responsible for everything. I had no one to delegate it to, and nobody was pushing me anywhere or pressurizing me. It's an unprecedented situation for Britain, for example, for England.
in Europe and Germany, also, they don't pressurize you that much when the final cut goes to the director. But there are certain nasty moments that make you think, yeah, let's talk about nasty moments in Germany. Yeah, in Germany, for instance. Yeah, let's extrapolate them into the general picture. All right, for instance, there are lots of people there who are part of the process, and everybody feels they need to be creative, and they push their creativity into other people's realm, into the realm of a director, of the screenwriter, and they keep interfering and telling you what needs to be done, what needs to be changed, what's the drawback of your work. And the director and the screenwriter are forced to listen to these recommendations. They are, and sometimes the idea gets so transformed that it's not even recognizable anymore, and you don't know anymore why you started to make this movie in the first place. And with the budget that I had on this movie, it was sufficient for a movie like that we had as a result. With that funding in Europe, it would be enough for a short movie? No, not a short movie, but a much cheaper movie in terms of costume, in terms of decorations. Please, let's switch off our phones. One more nasty moment in Europe is that, of course, in Europe, professional film industry workers earn a lot more than their colleagues in Ukraine. Yes, you lived in Germany. You know the European movie, the film system, how it's made, how it's done. And we all understand that due to certain reasons, it's cheap to shoot movies in Ukraine. Why is that? Is it? Maybe it's political. Maybe you won't be willing to answer this question at all. But why do European and American directors don't shoot movies here, as in Czech Republic, for example? Is it due to taxes or to country management or to internal management? Do you want to talk about that? I'd rather not. What's also important for me, when I watched the Son of the Sons movie, I caught myself thinking that there was an important topic, the Jewish topic, that was touched upon. That's a real serious question. We have our country is quite anti-Semitic if we just take a glance on the surface. When the Orthodox Jews are the main characters of the movies, of the movie that we show, and we show their everyday lives. So we make them the main characters, central characters, and you choose them as a central topic and their experience as well, and you tell us about the love and their and the what happens to them and these tragic moments of the Jewish history. How did you choose this topic, and how did you get to talk about that so openly, because it's quite serious? Well, first of all, anti-Semitism is actually present in every society, at all times, and every place it happens. In Ukraine, as I was working on the movie, I didn't encounter anti-Semitism in any serious way. Я ничего не хочу приукрашивать никаких ситуаций, но это правда. Это во-первых. Во-вторых, при выборе объекта работы тема еврейства для меня была не важна. Для меня было важно произведение Шолома Алейхема «Песнь песней». Это произведение с художественной стороны произвело на меня очень сильное впечатление. И мне тоже очень захотелось в ту сторону. Вот. А я себе позволила иметь просто свободу, ну, там, евреи, там, Украина. В принципе, если я настаиваю на том, что нету разницы, значит, и
тема не тема, то есть там, ну, а с другой стороны, это, конечно, речь идет у Шолома Алейхема, речь идет о евреях, да? Ну, это еврейское местечко, конечно. Еврейское местечко, и мне это с какой-то стороны, естественно, близко, да, и персонажи, которые там мы видим на экране, мне это очень знакомо, многое любимо, или многое раздражает. Ну, да, вы очень многие вещи случае, довольно иронично показываете. Да, но во всяком случае, ну это, можно сказать, что это мое. И тем не менее, при выборе темы, да, вот еврейство это не было ключевым фактором. И, да, и кроме того, кстати говоря, такой странный момент, когда я предлагала Александру Ткаченко. Это генеральный продюсер «Один плюс один». Да-да. Когда я ему предложила, даже на выбор, на тот момент меня интересовал Гоголь. Гоголь или Шолом Алейхем. И мы с ним решили, что это будет Шолом Алейхем. Ничего себе. Да. Я вас попрошу позже по Гоголю, знаете, как про творческие планы. Я про Гоголя пока... Он пока не входит в мои творческие планы, больше не входит. А что входило? Ну, вот просто интересно, потому что, ну, вы понимаете, Гоголь – это, ну, тоже очень большая входило, величина. Входило. Ну, вот расскажите, а что? Если можете. Ну, не входило хотите? И прошло. И прошло. Да, ну, да, прошло. Хорошо. Пока прошло, как только я вам сразу сообщу. Ну, отлично. Ну, то есть, понимаете, ну, просто, знаете, если бы сказали, там, я собиралась экранизировать «Шинель», это сразу бы все подумали, ага, вот, все бы раз галочку поставили. Или, например, я бы собиралась экранизировать, скажем, там, «Мертвые души», это совсем другое. Или хорошо. Рассказы. Я собиралась экранизировать, как поссорился Иван Иванович с Иваном Никифоровичем. Класс. Класс. Ну, просто мне очень интересно, потому что это же комедия-комедия. Прошло. Прошло, да? Отпустило, да? Ну, пока да, пока так. Мне, кстати, вот раз мы уже затронули эту тему. Творческие планы. Нет, не творческие планы. Ну, творческие планы потом будут. Не-не, да. Творческие планы спросит аудитория. Мы как бы, ну, доверяем в этом смысле вам. Вот, а когда мы говорим о жанрах, да? Да. Как вы относитесь к чистым жанрам? Потому что, ну, скажем, там фильм «У реки», там много комического, но вообще-то это, ну, все равно драма, да, мы понимаем, да, о чем идет речь. Скажем, «Дом с башенкой» – это все-таки, это перевод там синхронно на английский для наших зарубежных гостей. И, скажем, там «Дом с башенкой» – это все-таки, конечно, драма-драма, там совсем мало каких-то таких моментов. Ну, в смысле, я имею в виду смешных или иронических, просто потому что этого не позволяет там произведение. А если мы говорим про «Песнь-песни», в том… Вот, кстати, один из моих любимых моментов – это где вот Рэбби в самом начале фильма, когда главный герой только приходит учиться, и у него, значит, есть вот эти его драгоценности, какие-то там пуговичи, пуговицы, какие-то камушки, и когда, значит, Рэбби заставляет его бросить их на пол, и потом, значит, снимает свою там туфлю и ногой, значит, их так ощупывает. Ну, в смысле, мне почему-то было очень смешно, я не знаю, это, может, это про меня говорит, про мое психическое состояние. Про мое тоже, я же придумала. Вот. Скажите, как вы относитесь к чистым жанрам и как вы вот, добавляете какие-то, ну, не знаю, комические элементы, да, даже в драматические истории? Ну, к чистым жанрам я отношусь хорошо. Я вообще ко многому отношусь хорошо. Но это не значит, что это, я могу это сделать. То есть сделать в чистом жанре комедию, вот чистую комедию, я сомневаюсь, удалось ли бы мне вот совершенную комедию, да, или там совершенный, скажем, боевик. Вот, вот кстати, слушайте, боевик, вот это так, немножко, конечно, да. Мне кажется, просто вам, кто-то должен предложить вам хороший сценарий боевика. Потому что, смотрите, вы диктатор, сфокусированный режиссер, очень, ну, как бы, четко соблюдающий план. И вы идеальный режиссер для боевика. Простите, пожалуйста. Хорошо. Ну, мы постараемся, чтобы вам было не скучно. Вам не скучно? Отлично. Хорошо.
Действительно. Как вы придумали этот момент, что Рэбби, в смысле, ногой ощупывает сокровище главного героя? Ну, я представила себя этим Рэбби. Так. И вот мне была потребность вот именно так это. И я это так и сделала. И вот так вот теперь Шиловский это сыграл. И когда он увидел это на экране, он увидел эту свою ножку и сказал, ну, плесецкая. Ему тоже понравилось. Ну, причем там же это очень выверено, с точки зрения психологии, потому что у него такой большой живот, то есть наклоняться и достать их руками. Ему было бы гораздо сложнее, чем снять туфлю и ощупывать это все ногой. Угу. Хорошо. У меня есть еще тоже из категории странных вопросов. Я когда смотрел «Дом с башенкой», мне почему-то в голову приходил, это сейчас какие-то... Я пытаюсь казаться умнее, чем я есть на самом деле. Мне приходил в голову там Брехтовский театр, потому что у вас много, много таких вещей, когда какие-то достаточно символические декорации, да, там какие-то там кровати, это все ЧБ в темном цвете. В общем, на самом деле, что я пытаюсь супер витиевато вас спросить, это каким образом какая-то, не знаю, театральная эстетика вам близка? Ну, в смысле, вы понимаете, о чем я говорю? Да, я понимаю, о чем вы говорите. Вот насколько вам это близко и насколько, не знаю, вы подходите к съемкам фильма? Слушайте, короче, расскажите, театральная эстетика. Для меня, я так заметила по себе, что для меня важна условность. То есть, я не очень ценю реализм, во всяком случае, в собственном творчестве. Да, для меня условность, вот какая-то должна быть мера условности. Это очень большой вопрос, может быть, даже основной, в моей профессии, в моем подходе к работе. Мера условности. Вы понимаете, о чем я говорю? Вот. На самом деле, такие жидкие ответы. Да, да. Но все не понимают, о чем говорит. Нет, в смысле, вы имеете в виду, что вы не любите, да, чтобы, если... Понимаете, в чем дело? Я люблю форму. То есть, я не то, что люблю форму, я люблю, чтобы вещи были... Я не люблю, чтобы что-то было бесформенным. Понимаете? Да. Я пытаюсь чему-то придать форму. Да, эта форма корреспондирует, что ли, она связана с содержанием. Форма вытекает из содержания, содержание из формы, они так переливаются друг с другом. Да, это такой вот процесс, и надо... Моя задача уловить какую-то такую грань, и потом это выливается в то, что выливается. Для каждого режиссера это по-разному. Для меня так, как вы видите. Собственно, тут мне даже сказать нечего, потому что если вы видите на экране фильмы, то вы уже можете сложить себе свое мнение об эстетике, о моих каких-то наклонностях, сложить себе картину, что там у меня в голове. Может быть, даже более объективную, чем я сама себе могу сложить. Это понятно, люди со стороны, конечно. Да. Всегда поставить диагнозы гораздо более интересные и точные, чем... Спасибо Безусловно, за слово «точные». Да. Вот тоже вопрос. Мне очень нравится, как у вас всегда построены кадры, да? В том числе и сцена в «Песне-песни», да, когда отец главного героя сидит и читает письмо от своих родственников там, про еврейские погромы, там есть фраза про то, что всего 7 человек погибло, и там камера отъезжает, да, и мы постепенно видим там и дедушку, и видим и маму, и там попадают какие-то комоды, как много в этом оператора, и как много это в этом вас? Каким образом вы доверяете оператору, скажем, вы знаете, вот он хороший парень, он сделает как надо. Или вы говорите, нет, я хочу, чтобы вот в этот момент отъезжала камера и было вот так-то. Значит, у меня оператор не просто хороший парень, так. Мне кажется, он фантастический парень. То есть я ему доверяю бесконечно, я его ценю, Да, я ему говорю, что делать. То есть вы ему доверяете, и говорите, что делать. Что делать? Это правда. Я не знаю.
Рим Видас Лейпус. Я думаю, ну да, Рим Видас Лейпус, я с ним проработала две картины. И чем дальше, тем больше я им восхищаюсь. Нет, не чем дальше, то есть, разумеется, чем дальше, тем больше я им восхищаюсь. И да, мне кажется, что абсолютно драгоценный человек такой. Вы собираете вокруг себя драгоценных людей. Ну, ты же знаете, да, что очень важно для любого режиссера, чтобы... Кстати, вот вопрос. Есть одни режиссеры, которые им нравится менять свою команду. Ну, скажем, вот он поработал с одним хорошим оператором и там, не знаю, с хорошим монтажером. Потом он хочет попробовать что-то с другим, да? Каким образом вы строите свою работу? Вы стараетесь, ну, понимаете? Знаете, я сделала всего, ну, я сделала там документальные фильмы, два, три, и три полнометражных художественных фильма. То есть опыт на самом деле не такой уж большой, как вы строите работу. У меня так сложилось, что у «Реки» снимал один оператор, а «Дом с башенкой» я снимала с другим оператором, и на «Песни-песни» продолжила с ним работать. И я надеюсь, что у нас с ним опять будет возможность работать вместе. Я помню, что сам оператор когда-то сказал, что кино – это творческий, это коллективное творчество. Значит, в начале моей профессиональной деятельности я бы как-то так удивилась бы, что же это такое. Ну, то есть на сегодняшний день я могу сказать да, это абсолютно так и есть. Это коллективное творчество, то есть... Это творчество коллектива, а я режиссер. Который возглавляет этот коллектив. Который возглавляет коллектив. Мы понимаем, что один и тот же творческий коллектив будет работать совершенно по-разному, под разным руководством. Да? И результаты будут выходить совершенно разные. Поэтому, и кроме того, ответственность за... художественную ценность, что ли, да, или провал, абсолютно на мне, да, то есть в этом меня любой творческий член группы в конце концов может сказать, ну так и что, что вы хотели? Что вы хотели? Это все она виновата. Ну, да, конечно. Да она все сделала, посмотрите на этот фильм. Да, ну то есть, ну да, я вижу, что к режиссерам так, ну так, или... Так это мы молодцы? Так нет, это нет. У меня вот такая была, вот мне так повезло с группой, что вот это было как-то так взаимно. Но группа сложилась не сразу. На дебютной картине «У реки» мне было очень тяжело. Во-первых, я не очень была в состоянии, знаете, работать в коллективе вообще, в принципе, возглавлять коллектив. Кроме того, я была... Неопытно, дебют. Ну, конечно, а люди вынуждены были быть в моем подчинении, те, которые работали там 40, некоторые говорили 50, там, ну, короче, совсем древние. Ну, они в 19 веке еще кино снимали. Да, то есть незадолго до того, как было придумано до Люмьеров кино. Еще, да. Они уже снимали в Одессе. По моим подсчетам уже давно начали. Да. Ну, кто? Ну, в любом случае, были люди с опытом и жизненным, да, и профессиональным, и прекрасным, и ужасным, да, а я пришла и стала, в общем, командовать. Во-первых, я это делала неумело, во-вторых, мне отчасти с членами группы там, мне кажется, не повезло. Ну, это какие-то, да. Ну, снаружи этого не видно, ну, когда смотришь фильм. Тогда не должно быть видно. Ну, в общем, как-то так что-то там не складывалось. «Дом с башенки» уже, «Башенка» уже была намного лучше. И вот та же группа, которая снимала «Дом с башенкой», почти та же. Вот в основном такой, основной костяк перешел в «Песнь-песни». И там мне было очень хорошо уже. Как будет дальше, неизвестно, потому что это всегда люди собираются на недолгие периоды. Как будет дальше, неизвестно. Я очень боюсь, что это уже и был пик вот этого вот коллективного альянса, знаете, вот везение на коллектив. Я боюсь, что
что кульминация уже прошла, и теперь песня хорошо начинает сначала. Не забивайте себе голову этими глупостями. Да. Не нужно. А вот вопрос, должен ли режиссер быть экстравертом? Ну, потому что мы тоже понимаем, да? То есть каждый человек там индивидуальный, он, ну, как-то у него есть там круг общения, да? Но если он выбирает себе профессию режиссера, и у него, ну, вокруг, понятно, там съемочная группа, актеры, я не знаю, там какие-то статисты, все на свете, он должен ли быть экстравертом? То есть должен ли человек интровертивный себя немножко поломать через колено и заставить больше общаться с людьми? Общаться с людьми. Ну, общаться с людьми это неизбежно, когда вы снимаете кино. Да. Но должен ли он быть экстравертом, как вам кажется? Должен ли быть он таким вот общительным? Хей! Ну, как кустурец. Я шучу, просто как кустурец. Ну да. Ну, по-разному. Для кого-то это органично, на здоровье. Ну, вот вам легко, вот именно в этом плане. Ну, нет. Не то, что я интроверт, я очень общительная. И... Ну, вообще, это же, ну, как, короче говоря, понимаете, это вообще работать в коллективе, мы, наверное, мы все знаем, да, это может быть прекрасно, а могут быть какие-то свои нюансы, осложнения, ну, это, ну, как всегда, везде, да, и дело в том, что я же начальник непостоянный, то есть я в основном одна сижу дома и придумываю, да, ну, совсем одна, а потом просто только на... Короткий период, то есть подготовка и съемка, я в большом коллективе. Это очень большие контрасты, да? Ну, кому-то это может доставлять колоссальное удовольствие, вот быть вот среди людей, так здорово. Ну, мне это доставляет ограниченное удовольствие. То есть я очень... Очень вы деликатно сказали Да, это не от вежливости, я так сказала. Это на самом деле так. Те люди, с которыми мне довелось работать, в основном я их очень ценю, да. И мне не приходится себя ломать там через колено, чтобы с ними общаться. Нет, напротив. То есть это люди, с которыми я могу разделить свою страсть, да. То есть многие из них мои единомышленники. Вот, это бесконечно ценно, да. Да, ну, а с другой стороны, все время быть в общении, это вообще, само собой, такая, может быть, нагрузка для кого-то. Просто физически, понимаете, физически. Сейчас очень много говорят, знаете, на тему того, что давайте там в европейском кино или в американском кино введем квоты для женщин-режиссеров. Я знаю, что это страшно, вообще сексистская тема. Да. Нет, ну, вы понимаете, да? Но, тем не менее, я задам этот вопрос. Мы, как бы, с одной стороны, знаем о том, что там Украина, ну, достаточно патриархальная страна. С другой стороны, мы знаем, что вообще-то женщины всем управляют. Ну, как бы, то есть понятно, что вроде бы у нас начальники мужчины, но вообще-то женщины все решают. Вот если мы говорим про кино, если мы говорим про, ну, съемки фильмов, как вам кажется, опять же, из вашего личного опыта, приходится ли вам каким-то образом преодолевать какой-то там сексизм или есть ли какое-то другое отношение к вам, просто потому что вы женщина-режиссер, а не мужчина-режиссер? Я не пробовала быть мужчиной-режиссером, но на самом деле я думаю, что пол режиссера не имеет значения. Ну, просто не имеет значения. Я так думаю. Честно говоря, я не сталкивалась с какими-то дискриминациями. Или мне так казалось, что я... Ну, то есть с чем-то я... Ну, с какими-то неприятными ситуациями сталкивалась, но, может быть, я это не связывала с такими дискриминациями пола просто в силу ограниченности своего воображения. Может быть, так. То есть, вот, не Может было... быть, это оно и было вообще, вот теперь вот, когда вы сказали. Простите, слушайте, какой кошмар. Да, но нет, я думаю, что кино не имеет, ну, пол режиссера не имеет значения. Когда говорят «женское кино», мне это неприятно. Когда говорят, когда я чувствую в кино пол, такое бывает, да, такое бывает. Это на меня действует отталкивающе. Причем пол не просто женский, а мужской тоже. То есть если ощущается... Это такая сложная, знаете, вещь на каких-то таких нюансах, это может где-то что-то померещиться, да? Но когда кино кажется женское кино, ну это как-то физиологически отталкивает. И когда мужское, то же самое, да?
кино, это вот такое вот произведение художественное, достаточно, то есть оно само по себе. То есть вот такого не было, да что она там может снять? Да посмотрите на нее. Не, ну было, конечно, ну, может быть, это и продолжается, да? Вот, может быть, кстати говоря, по поводу общения, может быть, это и продолжается. То есть я же понимаю, что не всем может понравиться. Кто-то очень скептически смотрит на то, что, как вы сказали, вы цените темпоритм, да, театральная эстетика. Кому-то это совершенно не по вкусу. И я понимаю, что так должно быть. Кому-то... Каждый товар, в общем, свой покупатель. Но мне общаться с теми, кому это пришлось не по вкусу, мне не надо. Ну, это не нужно. Это не... Я вообще не считаю, что критика – это конструктивная затея. Ну, да, если тебя не спрашивают, да. Это не конструктивно. Это просто у кого-то есть потребность вот так вот излить что-то. Она есть, пусть она изливается, да, но я не обязательно должна в этом принимать участие, скажем. Я задам последний вопрос, и мы перейдем к вопросам аудитории. Ну, я думаю, они будут чуть умнее, чем мои. Я прочитал в вашем интервью, что Фридрих Гринштейн дал вам совет, что вы, когда, по-моему, выбирали еще первый, для первого своего фильма сценарий, вы думали, вот, каким будет ваш первый художественный фильм. И он вам дал совет, что лучше взять уже готовое произведение, потому что у вас будет большее пространство для творчества. Совершенно верно. Вот именно так он и сказал. Вот почему именно три ваших, да, произведения, они являются экранизациями, да, уже литературных произведений? Я, видите, следую его совету. Тогда я просто последовала его совету так. Вот просто последовала и все. И теперь я понимаю, насколько он был прав. Может быть, не для всех, но вот в моем случае для меня это так. Это вот так вот. Мне нужно влюбиться в какое-то произведение литературное, и от этого уже оно меня как-то так зажигает, вдохновляет, да, и оно несет в себе шифры, которые мне предстоит раскрывать, и в этой расшифровке, может быть, и есть тоже такой момент творчества, да. Это для меня это годится вот так. А как насчет груза ответственности? Знаете же, есть, ну, большое количество людей, которые тоже это прочитали. Ну вот вы понимаете, да? Да. Тот же Гоголь. Ну вот представьте себе количество людей, у которых есть мнение по поводу Гоголя. Ну вот Гринштейн, вот Шаламалейха. Да. Конечно, да? Конечно. Ну так что же? То есть, ну я... Да нет, я просто хочу сказать, что это же смело. Ну, в смысле, когда вы берете... Экранизировать? Конечно, когда вы берете готовое произведение, уже популярное и пользующееся славой и почетом, что это... Ну, в любом случае, все... Ну, вы же понимаете, с одной стороны, смело, с другой стороны, наоборот, я уже пользуюсь тем, что как бы оправдалось. Ну, то есть, да. Мне главное влюбиться. Если оно получилось, вот это вот влюбиться, да, то тогда есть надежда, что я тоже смогу что-то родить. Да? Что-то, что, на что человек придет, посмотрит и что-то увидит еще. Ну, то есть будет дитя любви, конечно. Да. Хорошо, друзья. У нас сейчас некоторое время мы зададим вопросы. Да, вы, пожалуйста, поднимайте руку, представляйтесь. Да, у Жечка и Слава. Да. Ева, я здесь. У меня вопрос по фильму «Дом с башенкой», когда мы видим взгляд мальчика через зеркало, через стекло. Ваше наполнение внутреннего вот этого вот кадра, когда идет преломление через стекло. Что вы, вот ваше внутреннее наполнение кадра? Через стекло. Идет искажение, если вы помните. Да, вы наложили эффект искажения через стекло, когда мальчик смотрит на дом с башенкой, и второй там тоже укрупнение, очередь. Просто, я понимаю. Он
То есть мы же не его видим через стекло, мы видим то, что он видит. Да, как пейзаж. На самом деле он смотрит в окно. Окно, некоторые стекла в некоторых окнах, они вот такие. Вот, если вы посмотрите, если вы живете в старом фонде, если вы посмотрите на мир через вот окно старого фонда, наверное, вы увидите так же. Это просто, это не эффект искажения, наложения. Там, то есть вы просто визуально дали картинку, внутреннего наполнения у вас не было? Я правильно понимаю? Абсолютно не было. Ну... Хорошо, скажите тогда продолжение вопроса. Следующим кадром мы видим самого мальчика. Покадровый разбор. За окном. Нет, это большой, мне кажется, комплимент на самом деле любому режиссеру. Да. Да, извините, пожалуйста, вас перебил. Ничего страшного, можете продолжать. И вот искажения самого мальчика не было. Понимаете? То есть то же самое зеркало, то же самое стекло. Эффект не был наложен. Да. Это ваш ход был? Или вы забыли, или как? Или что это? Ну... Скажите, это ваш ход или вы забыли? Ну, в смысле... Ну, нет, я не думаю, что я прям забыла. Наверное, это был мой ход. Мне кажется, очень, это прекрасный ответ. Прекрасный ответ на этот вопрос. Спасибо большое. Давайте следующий. Вот, здравствуйте. Да. Следующему. Да. Меня зовут Кирилл. Эва, я хочу вас поблагодарить за фильм, который я увидел вчера, «Дом с башенкой». Я увидел впервые. Вам спасибо. Ой. Да, я откровенно вам скажу свои эмоции. Я очень, ну, как это, экстраверт, да, называется? Вот. Поэтому этот фильм меня очень глубоко коснулся, и я не мог его досмотреть, мне было сложно. Мне позвонил друг, я вышел, вернулся, только благодаря этому досмотрел. У меня была такая пауза отдышаться. Я после просмотра этого фильма, он оставил у меня такое чувство, я когда ушел потом, вот, я пошел на море и постарался этот фильм забыть, и, потому что он меня разозлил, ваш фильм, вот, и я, ну, серьезно, он меня разозлил. Я понимаю. И этот фильм, мне кажется, он показывает такие вещи, которые в современном обществе, они настолько забыты, что когда ты их видишь на экране, они для тебя как вот, ну, к тебе инопланетяне прилетели. А поэтому в чем вопрос ваш, простите? Я хочу вот выразить свою благодарность таким образом. И... Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Вопрос. Давайте, знаете, тут у нас просто есть два как это, крыла. Давайте попробуем вот здесь, да, вопрос. Вот девушка. Здравствуйте, меня зовут Алена. Здравствуйте. Начинающий режиссер, у меня к вам такой вопрос. Вы сказали, что вы долгое время работаете одна. А перед подготовкой к съемкам и съемками непосредственно. Да. Вот насколько долгий этот период, с чего вы начинаете, когда вот вы влюбляетесь в произведение? Есть ли у вас какой-нибудь алгоритм или структура, то есть как бы как вы работаете, как вы там пишете, создаете этот сценарий? Расскажите, пожалуйста. Ну, наверное, есть. Нет возможности рассказать это в подробностях, да? И... Это настолько сложно все, и опять все в сомнениях, и я уж не буду делиться со всем опытом, потому что, может быть, это и поганый опыт, я не знаю. Ну, во всяком случае, так. Произведение, да, мне нравится. Потом что-то начинает происходить со мною, да, и я ищу для себя свою главную идею. Свою главную идею, почему я должна сделать этот фильм, да. Мой как бы главный стержень. Да? Затем начинается написание сценария, наблюдения очень важны, да? То есть сбор наблюдений. Я вот за людьми и за вообще, ну вот как бы за жизнью. Да? То есть кадры, они же складываются из того, что вы видите, да? Лучше всего это записывать, я так думаю. То есть когда-то я поняла, что это нужно записывать. Вот все, что вам хочется, все, что вам приглянулось, да, нужно записывать. Все ваши впечатления, все ваши наблюдения. Если я с вами говорю как с коллегой, да? Да. Правильно, да? И чем больше вы записываете, тем больше вы сможете наблюдать. Ну, так кажется. И... Да, и потом вот так вот, во-первых, потом делается, после того, как написан сценарий, делается раскадровка. Раскадровкой я занимаюсь много сама,
То есть, когда я встречаюсь с группой, уже какие-то основные вещи понятны. То есть, как прийти к этому, это большой вопрос, это мы решаем совместно. Но многие вещи ясны. То есть, я предвижу, например, какая-то сцена, здесь будет сложно, что тут делать? Нужно искать какой-то стержень, да? Нужно искать эссенцию. Вы ищете эту эссенцию, вы пытаетесь представить себе кадры. Я представляю себе звуки обязательно. Ну, звук и изображение, да. То есть у меня первичный звук, да, оттуда изображение. И есть некоторые мои принципы, которыми я бы сейчас не хотела прям так делиться. Ну, отчасти это секрет. Отчасти это может показаться неправильным кому-то, я не знаю. Но, во всяком случае, какие-то свои принципы, по которым я занимаюсь раскадровкой. Как я устанавливаю для себя, какой кадр правилен. Недопустим произвол в искусстве вообще в принципе, в любом виде искусства. Да? Свобода – это свобода. А произвол – это произвол. Это два разных понятия, и произвола надо бояться. Есть какая-то своя внутренняя логика в построении. Не физические законы, это очень важно. Вот реализм, он основан на физических законах. Да? А есть какая-то внутренняя логика, к которой нужно, художник должен прислушиваться. Это я читала у Тарковского. Есть такая книга. Стена. Как? Да. Да, запечатленное время. И вот он меня там кое-чему научил. То есть я очень хорошо усвоила этот урок. Ну, вот, не буду его повторять, поскольку вы это уже знаете. Да. Ну, вот вы точно имеете право на свои секреты, но вопрос, а вот как вы наблюдаете за людьми? Ну, мне интересно, вы, ну, в смысле, вы говорите, ведете наблюдение, вы собираете то, что, ну, не знаю, какие-то впечатления, которые, ну, не знаю, вы получали, не знаю, до того, как вы сняли фильм, или вы специально куда-то идете, ну, не знаю, вот, скажем, вам нужно, вы знаете, что у вас будет важная сцена, например, на вокзале, вы идете на вокзал, смотрите, и, ну, вот, действительно интересно. По-разному. Так. Ну, вы ходите, вот, например, было такое, вы шли на вокзал. Хожу ли я на вокзал? Ходите ли вы на вокзал? Ходите, так. Так, в магазин, там наблюдаете или как? Это же интересно. Да, но иногда можно в магазине понаблюдать, перенести на вокзал. Конечно. Понимаете, это же... Да. У вас есть точки, знаете, вот точно известно, Ева, наверное, сейчас пойдет, значит, в, например, на пляж, на вокзал, в дельфинарий. Есть одна большая точка. Так. Одесса. Окей. Ну да, действительно, но если я в Берлине, то мне там меньше наблюдается. А, ну, не только в Одессе, это неправда. На Украине вообще мне наблюдается больше, потому что здесь более живая материя, что ли. Живая материя, правда. Давайте следующий, пожалуйста, вопрос. Добрый день. Добрый. Ева, здесь вот. Да, добрый день, меня зовут Альберт, я сценарист и начинающий. Смотрите. Я уже третий у меня мастер-класс, я должен вас предупредить. Значит, этот человек Альберт. Он сценарист. Он задал вопрос, вы просто должны знать заранее, он задал вопрос немецкому режиссеру Кристиану Пиццольду, согласен ли он продать душу дьяволу, если он знает, что он снимет лучший фильм на свете. И, возможно, это тот же самый вопрос, я каждый раз предупреждаю это насчет Альберта. Это не тот же самый вопрос. Вот именно вам я хочу задать серьезный вопрос. А как Пиццольд ответил? Он сказал, что если дьявол будет достаточно хорошим продавцом... Короче, выкрутился. Ну, конечно, выкрутился. Вот, значит, мы затронули тему дефицита бюджета. То есть в Украине практически его нет. Есть такая байка, что Джеймс Камерон потом продал свой дом, чтобы доснять «Титаник». У него там были сцены, на которые ему не хватало денег. Вопрос, да. Да, вот вопрос. Я, в общем, начинающий режиссер. Я готов продать дом, душу и будущих детей, чтобы получить бюджет на полнометражный фильм. На какие жертвы пошли бы вы? И кто хочет купить будущих детей Альберта, ну, тоже можете обращаться. Вот он сидит там справа во втором ряду. Ради своего кино.
Своего. Ради своего кино на какие-то... Вот, которое вы на просто... самом деле это очень насущный вопрос. Это все не смешно, это очень насущный вопрос. Ну, понимаете, я готова была бы отдать кое-какие драгоценности. Но я сейчас не буду вам рассказывать, что это именно. Понимаете, но кое на что. Жертвенности. Друзья, только единственное, что я вас попрошу, деле... извините, я перебью. Переводчики, перевод для тех, кто не понимает там русского и украинского языка. Ну, вы когда продолжаете говорить, да. Вы просто не забывайте об да. этом. Извините, да. Жертвенности. Ну, может быть, это вообще лишнее, знаете. Я начала когда-то вдруг, я так ощутила, что самые лучшие вещи, самые вот такие вот, самые хорошие вещи, которые нам даны, они даются, во-первых, либо бесплатно, либо за небольшие деньги. Да, и если что-то стоит слишком много, ну что-то в этом не то, что-то в этом не то. И тоже, считай, тоже относится к вот этой вот жертвенности. Вот этот вопрос про жертвенность, да, задают себе начинающие режиссеры, да, и кажется, что это настолько сложный, настолько жуткий путь, что ты обязательно должен что-то пожертвовать. На самом деле, как оказывается, как я наблюдаю своих коллег, иногда вот жертвуют, ну, черт знает чем, да, и потом все равно ничего не происходит. То есть жертвой тоже, к сожалению, не все можно купить. Даже самой дорогой, сокровенной жертвой. Да, ну вот, вот оказывается, нет. Да? И никто даже в том-то и дело, может быть, вы и готовы, но никому это не надо. Да, никто вас не попросит, ни ваш дом, ни там, вообще никому, ну хочешь продать дом, ну продавай. Если ты считаешь, что так вот надо, что вот я сейчас как жертву, как, а потом как пойдет, ну Бог в помощь. Ну вообще это очень рискованное занятие. Что-то в этом есть библейское, знаете, большая жертва, чтобы что-то получить. Ну вот это мы вообще к этому очень тяготеем, вообще склонны. Вот давайте что-то отдадим и вот, ну, короче, сторгуемся. Да? И чем больше я отдам, тем больше я, по идее, должен получить. Ну это такой, знаете, философский вопрос. У меня такой взгляд на вещи, у вас может быть другой, и он у меня и у вас может еще 300 раз поменяться. И мы с вами можем поменяться местами. Да, вопрос-ответ. Хорошо, друзья, следующий вопрос. Кто, у кого микрофон? У меня. Ага. Один у меня. Да. Добрый день. Меня зовут Сергей. Вопрос в тему коллективного творчества. Скажите, пожалуйста, актеры в какой степени являются вашими соавторами? То есть у вас есть заранее воображение калька, и вы добиваетесь точного соответствия этой кальке в ролях? Или многое происходит на площадке? Спасибо. Ну, во-первых, зависит от актера. Если актер очень хорош, то он мне может дать больше, чем я могу предположить. На площадке происходит многое, но многое происходит до площадки, да, и потом какие-то творческие моменты фиксируются, нащупываются еще до. Площадки, и там уже, ну, на площадке многое происходит. Но чтобы я пыталась прямо выжить вот именно так, как я, ну, некоторые вещи, да. Ну, но это был первый вопрос, вот, на который я уже пыталась ответить, и это сложно отвечать. Я сейчас как начну опять говорить, с одной стороны, с другой стороны. А с третьей? И вот я так это, я, а, да. У кого еще есть Давайте вопрос? Следующий. Простите, мне нет, простите, вам нужно поднять руку, вам принесут микрофон, и тогда вы можете говорить, извините. Нет, мы не можем так делать, потому что, еще раз, это неправильно. У кого есть вопрос? У кого есть микрофон и у кого есть раз. Вопрос? А, все, да? Слышно, да. Здравствуйте еще раз. Здравствуйте. Хочу задать такой сложный вопрос, не смешной, неудобный, можно так сказать. И попробую зайти издалека сначала, чтобы не было так больно. Я тоже. Мы все насторожились. Может, нам не нужен этот вопрос? Можем сказать, следует. Вы можете сказать, мы не хотим слушать этот вопрос. Смотрите, вот ныне в Украине на самом деле не очень непростая политическая ситуация, да?
Я так понимаю, что вам естественно близкие темы геноцида, расизма. Ну, и, как вы сказали, вот еще вскользь есть как бы понятие свободы, а есть понятие вседозволенности, да, произвола. То есть, а если попробовать перенестись в современность, да, где вот есть такое понятие, да, вот будем говорить в кавычках «Бандера-герой», есть понятие «Бабий-Яр», да? Если бы взялись бы ли вы за экранизацию такой картины, где в современности, может быть, что-то такое документальное или история, где дети, там, дедов, прадедов встречаются по разные стороны от тех ситуаций, от тех политических сил, которые, ну, вот, которые сейчас пребывают. Ну вот первый вопрос, взялись бы вы в принципе, да, то есть за эту сложную тему показать, вот обнажить все эти нерешенные ныне политические аспекты. Можно и вопрос формы, формы, как бы вы это показали все-таки? Спасибо. Ну, я уже сказала, что мне нужно во что-то влюбиться. Вообще, я, вы понимаете, я режиссер, я не политик, я не берусь за такие вещи. Очень просто. Я просто не берусь за такие вещи. Понимаете? Вообще не берусь за такие вещи. То есть, само собой, разумеется, у меня есть своя боль, у меня есть свое мнение. Но это не значит, что... Это же очень большая ответственность вещать. Да? То есть, текст черным на белом или на экране – это большая ответственность. Я такую ответственность на себя, во-первых, не беру. Во-вторых, мне это неинтересно. Вот как мне, как художнику, я очень стараюсь быть художником, да? Искусство – это не просто какие-то декоративные такие завиточки, да? В этом должна быть глубина. Но вот именно о политике пока, на сегодняшний день, я должна признать, меня это не возбуждает. Да? Меня, в смысле, не возбуждает именно на... Слово «делать», вот «делать кино», да, меня это возбуждает на думать, на переживать, на сопереживать, на ссориться, может быть, с кем-то, да, но ни в коем случае не делать кино. Спасибо, давайте следующий вопрос. Добрый день, Ева, меня зовут Дима. У нас какой-то супер гендерный дисбаланс, у нас, давайте девушкам отдать тоже... Отдать микрофон девушке? Нет, просто задавайте вопрос, пожалуйста. Прекрасно. Меня зовут Дима, я молодой продюсер, вот по центру. И есть вопрос к вам о планировании и комфорте. Скажите, какой график съемок для вас более комфортный и продуктивный? Потому что многие школы учат по-разному, у кого-то там 8-10 часов смена, у нас 12, как правило, да? И как относитесь к переработкам? Нужны ли переработки или предпочитаете работать вообще без них, например? И какой хронометраж оптимален за смену? Потому что там 15 секунд может снять плюс-минус кто угодно, а 20 минут в день мы потеряем качество, если возможно. Спасибо. Я же говорил, технические вопросы очень интересные. Очень интересно. Да, ну смены у меня были по 12 часов. Было бы, конечно, лучше, если бы они были... покороче. Некоторые смены... Да, переработок у нас не было, либо были запланированы, то есть такие, которые выгоднее иметь переработку, чем назначать еще одну смену. Мы так готовились и так старались сделать, чтобы вынужденных переработок не было. У нас, по-моему, так получилось. Выработка за день, да? Вы знаете, по-разному. Вот это от режиссера к режиссеру. Хорошо, если у режиссера есть возможность, не выходя из графика, да, все-таки добиваться качества. Есть такая сторона дела, когда даже если ты сделаешь переработки, ты все равно качества не добьешься. Да? То есть это сложный вопрос, то есть это почти индивидуальный. Ой, вы знаете, я... что называется, балованная. Я же вам объясняю, у меня были какие-то несусветные условия работы. Очень хорошие. Давайте следующий вопрос спросим какую-то девушку. Вот-вот-вот где?
Вот девушка. Ну вот дайте, пожалуйста, этой девушке микрофон. А те люди с микрофонами? Так. Сейчас мой вопрос по очереди. Да. Хорошо, класс. Ева. Ваш меня вопрос. Зовут Света. Здрасте, вы сказали Света. По поводу внутренней логики, и мне интересно, насколько вот вы доверяете этому внутреннему чувству. Спрашиваю это не просто так, потому что, снимая здесь в Украине, ты просто обязан его иметь, потому что у тебя не так много возможностей, и не всегда на все хватает денег. Вот мне интересно, насколько вы на него полагаетесь, и как часто вам приходится прислушиваться. Ну, как, понятно, что вы всегда прислушиваетесь, но вот именно в тот момент, когда вы не знаете, как поступить, насколько сильно вы можете довериться вот этому выработанному чувству, которое тоже приходит не сразу. И... Вы, я прошу прощения, вы о чем спрашиваете? О художественной стороне дела? Да, или, да, о художественной. Нет, или о производственной? О художественной. О художественной. Да. Ну, художественная сторона дела не всегда, то есть редко имеет отношение к деньгам, к слову «Украина» и так далее. То есть очень часто такая... Художественная импотенция происходит просто от того, что вот, ну, не шмогла. Ну, то есть ни деньги бы не выручили, ни Европейский Союз, ни Болливуд, ни Холливуд. Ну, короче, не получается. Вот камера, вот актер, вот режиссер, и ничего не получилось. Ну, этот денег не стоит, да, ну ничего не получилось. То есть я не думаю, что это имеет... Я вам гарантирую, что в Европе, да, все плохо. Ну, то есть все намного хуже, в смысле, с условиями работы режиссера, да, совсем не все так хорошо. Люди выкручиваются, знаете, ну совсем. А здесь еще и посвободнее, и поживее, и может быть, поталантливее, насколько вот я вот вижу в последнее время фильмы молодых режиссеров. Да, насчет внутренней логики, ну, стараешься себя так воспитывать, я стараюсь себя так воспитывать, чтобы потом к этому прислушиваться. А что из фильмов молодых режиссеров украинских вы посмотрели, вам понравилось? Ну, это, я думаю, всем очень интересно услышать. Фильм «Украинские шерифы» Ромы Бондарчука. Я под очень большим впечатлением, очень нежный. Фильм сделан так по-честному и с таким достоинством и с уважением к людям, и к героям, и к зрителю одновременно. И при этом такая скрупулезная работа, и очень легко, и очень просто. И, в общем, чем дальше, тем я больше под впечатлением от этого фильма. Ну, то есть всем понятно, что мы должны посмотреть «Шерифов» Романа Бондарчука. Да, определенно. Давайте следующий вопрос, пожалуйста. Вот, да, да, пожалуйста. Добрый день, Сергей, меня зовут. Скажите, пожалуйста, как вы поняли, что уже готовы снять свой дебютный фильм? Потому что если бы ваш первый фильм не получил бы успеха, то не факт, что сложилась бы дальнейшая карьера. То есть вы снимали короткометражные, документальные фильмы. И вот был ли какой-то момент, когда вы поняли, что вы знаете, как зацепить зрителя, как... Или любая первая возможность, вы сразу ей воспользовались? Спасибо. Ну, что значит любая первая возможность? Я ждала финансирования на дебютную картину около, я не знаю, 5 лет. И при первой возможности я вот за эту же возможность ухватилась. Нет, ну вопрос, да. Нет, ну понимаете, я же училась в киношколе, это профессия, ну... Это профессия, это же не то, что там по наитию, опа, я вроде как... Нет, это профессия, да, ты потом заканчиваешь высшее учебное заведение, выходишь профессионалом, и тебе надо работать. И ты боишься, но ты же работаешь. Все. Следующий вопрос. Здравствуйте, меня зовут Дарья, и у меня к вам несколько вопросов. Вот современное общество более ценит фильмы в цвете. Вот скажите, почему вы решили снимать «Дом с башенкой» в черно-белом цвете? Это было возвращение, ну, к старому формату кино или чтобы больше показать эмоционально фильм? И второй вопрос, вот ваш творческий план, да? Вы могли бы поделиться несколькими, ну, задумками, возможно, если это не секрет, что бы вы захотели в будущем снимать?
Откуда вы знаете, на что реагирует как современное общество? Ну, вы представляете часть современного общества, да? Современное общество состоит из многих частей. Одна из этих частей – это вы, и у вас ваше мнение вот такое. Ну, короче, понимаете, люди все разные, вкусы разные. Кому-то я делала черно-белым, потому что я посчитала, что только так может быть правильно. Фильм делала я режиссер. Да, ну, оператор был со мной согласен, то есть мы, оказывается, мы говорили, а потом мы просто переспросили друг друга, мы же говорим о черно-белом, да, и просто продолжили говорить дальше. Вот так это было. Да, что было следующее? Творческие планы. Подождите, про черно-белое кино, но на самом деле, мне кажется, ну, не совсем правда. Да, большинство мейнстримового кино, наверное, снимается в цвете. Но если мы посмотрим там, на какие-то успехи, там, не знаю, фильм «Артист», немое кино, в смысле, стилизация под немое кино голливудское, но черно-белое, или фильм вот недавно, который номинировался на «Оскар» польский. «Ида». Да-да-да, «Ида» – это тоже черно-белое кино. То есть понятно, что, ну, мне кажется, да, что не совсем правильно говорить о том, что ну все да, смотрят то, только так, цветное. Вот, такой вот тезис такое, современное общество, а вы что же? Ну, я тоже, между прочим, часть современного общества. Можете вообще, наверное, будете смеяться, но я тоже вот тут же с вами, вот ваш современник. Вот, и я не уникальна вот в своих желаниях и в своих вкусах. Я не одна, то есть... Можете рассказать о каких-то вещах, которые вы планируете сделать? Потому что, ну, понятно, это всегда всем интересно. Я хочу снимать детектив. Класс. Mm-hmm. Серьезно? Mm-hmm. Прям самый настоящий? Самый настоящий. Так, это какая-то... Хорошо, я буду вас задавать какие-то вопросы. Там, где мы уже пересечем границу, где вы не можете отвечать или не хотите, это классическая история или мы это... Мы можем переходить к следующему. Хорошо. Евгений, я сценарист и режиссер из Киева. Вопрос, у меня два вопроса к вам. Первый. Отснят фильм «101 минута». Это полный формат, да? И мы попали в видеорум. И я хочу... Видеорум? Видеорум? Да. То есть мы не попали в основную программу. И мне важно получить, может быть, от вас ответ, что дальше делать с этой картиной. И второе, очень было бы важно, если бы вы с этой картиной познакомились, лично мне как режиссеру было бы важно получить от вас ответ, как от профессионала. Ну, спасибо большое за доверие. Конечно, с удовольствием можем обменяться контактами. Я посмотрю, мы поговорим. А на первый вопрос? На первый вопрос, что делать с картиной, которую не взяли? Да, которую сейчас, да, не взяли в основную программу. Одного фестиваля? Ну, мы заслали на серию... Ну, следующих мировых как бы фестивалей, но пока мы не получили ответ. Вы не отчаиваетесь, вот что. Не отчаиваетесь, то есть фестивалей есть очень много, и не исключено, что я тоже получаю, все получают отказы, все. Ну, то есть я вообще не показатель, тут получают отказы все, кроме каких-то совсем уж звезд, да. Куда-то берут, куда-то не берут, да, кстати, и звезды тоже получают отказы. Вот, так что может так статься, что еще где-то возьмут, а может статься, что не возьмут. И? Но это не конец света. Ну что, ну вы... если будет возможность, делайте дальше. Спасибо. Угу. Друзья, следующий вопрос, пожалуйста. Меня зовут Владимир, я из славного города, где проживает ваша маленькая звезда прошлого, ну, фильма прошлого года, Женя Коган, он просил вас... Просил меня вам привет передать. Спасибо. Вот. Ему тоже. У меня вопрос такой. Вот у вас оба фильма, ну и спасибо большое за вчерашнее удовольствие от просмотра вчерашнего фильма. У вас оба эти фильмы, это фильмы, сняты глазами ребенка, ну так или иначе. Вот вы в своих творческих планах дальше планируете продолжать этот же стиль, то есть фильм детский глазами ребенка. Ева только что сказала, что она детектив будет снимать. Но... Детектив не глазами ребенка. Он вряд ли глазами ребенка. На самом деле, вот этот вот Эдгар Аллан По, по произведению которого я собираюсь снимать. Ага. То есть, ну вот вы все издали, все ясно. Да, он писал про ребенка-детектива тоже. А я вот не выбрала. Хорошо. Извините, мы вас перебили, может быть, у вас еще вопрос есть. У меня был вопрос все-таки не... Ну да, вы частично уже ответили на предыдущий вопрос. Просто планируете ли вы продолжать вот эту тему, ну не касательно детектива, в общем, детское кино, мир глазами ребенка, то есть через мир восприятия? Я не знаю, я еще не знаю.
И потом, вы знаете, я так долго жду финансирования обычно, что, наверное, Женя вырастет к тому времени. Вопрос был не от Жени. Если это был его вопрос. Нет, это не его вопрос. Нет, это не его вопрос, это просто мой вопрос уже как профессионала в кино, который интересуется историей кино, историей детского кино, потому что в Украине сейчас с этим... Нет, дети это не принципиально. Спасибо. Спасибо. Кстати, вот вы, как вам кажется, почему действительно вот сейчас очень мало детского кино снимают? Да, вообще никакого отношения ваше кино к детскому не имеет, но мы говорим, когда, скажем, совсем исчезло детское кино, которое производится там на украинском, русском языке. Ну вот какое-то, понимаете, да? Вот. Ну почему? Я слышала, вот недавно был сделан в Одессе детский фильм. Значит, я что-то не знаю, простите. Давайте следующий вопрос. Добрый день, меня зовут Арина. У меня такой вопрос. Вот песни, да, и сюжет Гоголя, который вы назвали, они же такие разные. Почему именно они, почему между вот этими двумя ветками, двумя направлениями, абсолютно друг на друга не похожими, стоял выбор? Наверное, как это у вас все уместилось, и то, и другое, и Гоголь, и Шалом-Алейхем? Ну, в результате Шалом-Алейхем на данный момент вытеснил Гоголя. Но потому что Шалом-Алейхем, как и Гоголь, да, оказались моими любимыми писателями. Это вот общее у них. Это, да. И я их считаю такими очень большими художниками, у которых была художественная свобода. Это очень важно. И есть чему поучиться. Хорошо, следующий вопрос, пожалуйста. Да, вот вы пожалуйста. И актрисы, вы не хотите себя попробовать? А у вас есть предложение? У вас есть роль? Вот многие видные режиссеры, когда снимают фильмы, они снимаются там маленький они видны, кадр, да. Вот как Эльдар Рязанов там спит где-нибудь две минутки там или. А вы не хотите вот себя именно, вы же за кадром вас не видно, а так чтобы в картине как бы оставить свой. Нет. Вы не хотели бы как Рязанов поспать две минутки в кадре? Нет, я не хочу быть актрисой. Нет. Спасибо. Кстати, почему вы не хотите спасибо. Быть актрисой? А почему вы не хотите такая быть благодарность актрисой? Из публики, спасибо. Почему вы не хотите быть актрисой? Ну это... Не, ну так это просто, знаете, не в свои сани не садись. Ну, я хочу быть режиссером. Все понятно, ну нормально. Хорошо, давайте следующий вопрос. Да, пожалуйста. Здравствуйте, я хочу задать вопрос про «Дом с башенкой». Несколько вопросов. Я вчера посмотрела ваш фильм, очень интересный, спасибо. Мальчик очень пронзительный, действительно хороший ребенок, и вот в кадре смотрится, вот прям прослезилась аж. Вот, у меня вопрос такой, я заметила в фильме такую закономерность, ну, вы мне сейчас ответите, это вы так специально придумали, либо же это просто как бы так... сложилось, что мальчик, когда он приходил там на почту, в больницу, он постоянно говорил «до свидания» всем, и ему никто никогда не отвечал. И вот единственный человек, который в фильме еще сказал «до свидания», это был слепой мужчина в поезде. Скажите, это было, ну вот это как-то связывало, объединяло их, возможно, в том, что ну, у них как бы у двоих случилась трагедия, вот так можно сказать, и на физическом, и на моральном, ну, психологическом плане. Ну, вот видите, да, вы очень, я уже и позабыла, было, а вы мне напомнили такое у вас наблюдение, наблюдательность такая серьезная. На самом деле я хотела, чтобы мой ребенок был воспитанным мальчиком. Вы слышали ответ? Да, да, да. Вот. Мне это было важно, чтобы это был воспитанный мальчик. Угу. Еще вот. Вопрос. Скажите, а как вот вы работали с мальчиком именно вот в сцене, когда его мама умирает, и как бы не показывается, ну, она не показывается, а показывается только сам мальчик, вот, его вот эмоции. Вы как бы с ним репетировали, говорили, или мальчик сам это выдал? Как это происходило вот именно в этой сцене? Очень интересно, как он... Нет, эмоции... он не сам это выдал, мы вместе с ним сделали... А еще такой вопрос про название. Почему именно «Дом с башенкой»? В описании просто было написано, что мальчик единственное, что помнит, что он как бы оставил свою умершую маму в городе, там, где был дом с башенкой. Я просто не увидела этого именно в фильме. Это не было. Вы не увидели дома с башенкой? Ярко показано. Ну, может быть, я не заметила этого, но как бы именно акцент на этом не был сделан. Много раз «Дом с башенкой» показывают. Но там есть «Дом с башенкой». И вот его я имела в виду.
Ну, там действительно, я уж не знаю, как еще больше показать. Дом с башенкой. Ну, понятно, но как бы просто в описании было написано, что как бы единственное, что он помнит, это как бы дом с башенкой. И просто было ощущение, будто бы он потом вырастет и туда вернется, или будет искать этот город. Это, ну, вот, автобиографическое, совершенно верно. Это дело в том, что автор произведения рассказа «Дом с башенкой» Фридрих Горенштейн. И это в некотором смысле его биографический такой эпизод. И он, я точно не знаю, но я так поняла, что он не очень знает, где похоронена его мать. Он только помнит, что город, в котором она похоронена, там был дом с башенкой. Вот как найти это, то есть это уже, понимаете? Да. Может быть, я сейчас что-то напутала, может быть, он знал, может быть, мне так сказал, может быть, что-то такое. Вот, ну, во всяком случае, так оно. У меня так в памяти отложилось. Слушайте, ну так прекрасно, люди очень внимательно смотрят ваши фильмы. У нас последний вопрос. Здравствуйте. Здравствуйте. Я вот тут. Вот вы. Да, вы, пожалуйста, если можете, встаньте. Да, извините, если вопрос очень наивный, так как он последний, наверное, надо было что-то такое серьезное. Вы просто очень часто говорите о том, что вот мне повезло. Мне повезло с коллективом, повезло с ассистентами, с актерами, да? А также вы говорили про то, что люди часто жертвуют, и это ни к чему не приводит, или же даже наоборот, это мешает. Вопрос такой, возможно, вы разгадали вот какой-то такой секретик, что способствует такой благодати с Вселенной на вас? Ну, что помогает вам? Возможно, ваше внутреннее что-то. Спасибо. Во-первых, что помогает? Воспитание. То есть я сюда пришла, и это неприлично прям публично жаловаться на жизнь, да? Это во-первых. Во-вторых, я ничего не разгадала. Я мучаюсь точно так же, как вот молодой человек, у которого не взяли фильм, молодой человек, который не знает уже, чем пожертвовать, молодая девушка, вот, которая не знает, то есть догадывается только, с чего начать. Вот то же самое. Мне эти вопросы на самом деле ужасно близки, так и ужасно мучительны. Ничего не разгадала. Но мне действительно много везло. И везло, может быть, больше, чем многим моим коллегам, достойным, очень достойным. Я видела, как я уже на своем пути, этом профессиональном, видела, как карьеры заканчивались, не начавшись. Да? И точно я знаю, что у меня могло бы быть то же самое. А вот мне повезло. Вот. Это какой-то очень личный вопрос, мне кажется. Мы, наверное, не будем об этом говорить. Да. Но я уверен, что режиссер Еви Нейман еще будет очень много раз вести. Мы увидим, как минимум, прекрасный детектив по Эдгару Аллану По. Пожалуйста, давайте поаплодируем. С нами была Ева Нейман, прекрасный украинский режиссер. Вам спасибо большое. Спасибо всем большое. Спасибо. Вам спасибо. Thank you. This is so awesome coming from the audience. Why don't you want to be an actress? No, you just need to do your own thing and not interfere with other people's trade. I want to be the director. Next question. Hello. My question is the following. The house with the towerette yesterday, I watched it. It was interesting. Thank you. The boy was absolutely touching. A great kid. And he looks awesome, and he's touching me. He touched me to the verge of tears. My question is, I noticed a certain principle. Was it pre-planned or was it random? The boy, when he went to the post office, to the hospital, he kept saying goodbye to everybody, and nobody replied. And the only person who replied to him was the blind person on the train. Did you do that on purpose? Did it unite these two characters, their tragedy on the physical level and on the psychological level? See, I forgot this, and you reminded me of this. You're so attentive to detail. Actually, I wanted this child to be a very polite kid. Have you seen that? Yeah, I wanted. It was important for me
for this child to be polite. Also, how did you work with this boy in the scene when his mother is dying and you don't show the mother, just the child and his emotions? Did you rehearse that? Did you have a conversation with the boy, or did he do that by himself? How was it? How was it crafted? No, it wasn't his own piece of work. It was our joint piece of work, mine and his. Also, the name. Why the house with the towerette? The synopsis said that the boy just remembered that he left his mom in the city where there was a house with a towerette. I just didn't see the house. You didn't see the house? Well, maybe I didn't notice that, but there was no emphasis put on. Actually, there is the house, and this is the house that I meant. I don't know how I can show it more vividly. Just the synopsis said that the only thing he remembered was the house with the towerette. There was a feeling that he would return there as an adult. It was an autobiographical thing. There was a story by Friedrich Karnstein. The eponymous story, and it was a biographical episode to a certain point. And I'm not sure exactly, but I think he doesn't know exactly where his mother is buried. He just remembers that the city where she lies has the house with a towerette. And finding her is another thing. I don't know, maybe he knows, maybe it's just what he told me. So actually this is what I remember. Wonderful, people are so attentive while watching your movies. We have the last question, please. Yes, me, I'm here. Yes, please raise yourself. Sorry for perhaps for a naive question. You often say that you're lucky with its crew, with the assistants, with the actors. You also said people often sacrifice things and it doesn't work out. And my question is, maybe you have a secret, maybe you know already the secret that gives you the blessing of the universe in your work. How do you do that? What helps me? All right. My upbringing has been quite helpful. I came here, and it's not decent to complain about your life in public. That's the first thing. Another thing, I have no specific secret. I suffer just as much as the person, young man who got his film rejected, or the man who doesn't know what else to sacrifice, or this young lady who is not sure what to start with. Actually, I can share the suffering from all of these questions, from all of these problems. I have no specific secret, but I've been really lucky lots of times, and maybe I've been even more lucky than the more recognizable, more respected colleagues of mine. And on my creative path, on my professional path, have seen careers end without even having begun in the first place. I know I could have shared this professional destiny, but I didn't. That's quite a personal question that you're asking. We won't talk about that, right? But I'm sure that Eva Neyman will be lucky lots of times, and also she'll shoot the detective based on Edgar Allan Poe. Thank you to Miss Eva Neyman. Thank you very, very much.